Но если мы говорили это, то в том числе и это. Еще какие-то подеи, но в том числе и это. Угу. Угу. То есть, часом следует шикать еще больше хороших для Украины новин. Ну да. И тут еще, может быть, имелось в виду то, что еще что-то какие-то события какие-то в мире, плюс ко всему. Я правильно разумею, что все эти події, которые відбуватимуться, это будет на користь для Украины? Плюс Украины. события плюс Украины. Даже если, смотрите, может быть какой-то момент, когда будет какое-то разочарование, да, ну в чем-то тяжело сказать. Но это все равно будет в плюс. То есть в любом случае, да, плюс. Результат всего этого будет в течение там совсем в плюс, это где-то там сентябрь, вот туда, чуть-чуть дальше. Ну тут в зависимости от того, как оно пойдет, все вместе взято, тут же тяжело сказать, да. Так, тоді уточнювати не будемо і конкретизувати. Вже дізнаємося все з офіційних джерел, коли це відбудеться. Загалом не можу не запитати про ці наступальні операції, які зараз відбуваються. Ми раніше говорили про наступ на Сумщини на Сумщину, але не думали, що може йтися про наступ з Сумщини. Тому давайте все ж подивимося, до чого це все, наскільки масштабно це все може бути. Ну і не можемо не подивитися відповідь РФ, якою вона буде. Що касається действий, які працює в Курській гнізді, що нам можна сказати? Ну, смотрите, вони должны, дай Боже, щоб у них все вийшло. они должны достигнуть своего результата и это приведет к тому что за этим результатом последует другой результат вообще видите это какие-то судьбоносные действия для украины но если то что мы можем сказать Контр... конкретно мы говорить об этом не будем да? что там перед ними стоит какие задачи когда они уже все выполнят тогда мы будем рассматривать это но это все равно очень продуманные очень судьбоносные действия. И эм, что Кремль, да? Так, что будет відповедь и я загроза? От, сума? Отвечать Кремль будет. За это. Понимаете, что здесь дьявол выпадает, но здесь это связано... Ну, это, знаете, для них как обухом по голове. И у них как-то там все перемешалось, они не знают, как выйти из этой ситуации. Хотя будут держать марку, держать лесу и, как всегда, верещать своим, что у них все под контролем. Же, же были... говорят, Путин сказал про то, что особо контролирует ситуацию ну, ну, на Куршине. <свят> ну, ну. э, э, у них перед этим, видите, стояли планы, это, видимо, связано с получением э, F-16 или же истребителей, да? здесь карта воздуха. Вот они, вот эти действия будут направ... связаны с этим больше. А это может присоединиться. То есть это не целенаправленно связано с этим, а это как бы тот план, который у них был, потому что им надо сейчас немножко мозги поставить на место, если можно сказать, что у них там есть они, чтобы очухаться от всего происходящего и принимать какие-то дальнейшие решения. Но то що опасность для України идет, і вона связана не з этими событиями, а з предыдущими событиями. Зараз ми обов'язково повернемося до небезпеки в Україні, але все ж запитаю, чи ймовірний заколот на РФ, враховуючи ті події, які відбуваються сьогодні, чи активізуються активісти э, зі сторони Росії? Понимаете, здесь в самом Кремле, там же все время они говорят, что у них там борьба. Они уже борются, сколько мы смотрим, там эта борьба идет и идет, и никак они там друг друга не перебьют. Вот это тут идет быстрейшее отправление кого-то в мир иной, быстрейшие какие-то аресты, какой-то Раскол внутри Кремля, вот прямо четко, и какие-то негативно выплывающие события, которые будут играть нам в плюс и в минус то, что касается их военных действий, то, что касается их фронта. То есть, несомненно, это усилит, это подтолкнет к чему-то. Но это больше все-таки сначала какие-то события в Кремле, я думаю. Опять же, це може статися невидимим, але що там ми все одно ли. Ну, или ж, як то все одно воно буде випливати. Що ж, будемо на це чекати. А чи також з'явилися такі дискусії, чи є на сьогоднішній день лідер, який міг би очолити ці протести на Росії? і... Есть, до есть настоящий, лидер, который... вот настоящий лидер, который мог возглавить протесты на России. А, настоящего лидера нет. Вот в чем у них вся проблема. У них сумбурно у них как-то. Они вот сумбурно выходят. Но почему нет? Потому что, видите, придавили буквально всех, кого можно. Кого арестовали, кого убили, настоящих же, вот таких от Немцов, вот с того были, да, вспоминаем все времена, настоящая оппозиция, а не эта оппозиция, которая вылезла и начала говорить, что виновата одна, одна фигура Путина, а народ не виноват. Ну, то есть тут даже в этом парадокс. Що ж тепер повернемося до небезпеки для України? Ми бачимо, що серпень розпочався і ледь не щодня. А на превеликий жаль, точніше скоріше щоночі є певні влучання. ППО, слава Богу, працює в нас дуже дуже добре. Намагається відбувати максимальну кількість ракет та дронів. Але тим не менш навже, весь серпень буде таким: цілі ворога, що в плані обстрілів буде відбуватися. Самая важная, важная цель для врага. Пробить защиту. По, по максимуму пробить защиту. Перемещение, передвижение. Вот все, что связано с этим, мосты, вот любые точки, что связано с перемещением передвижения. Все-таки здесь опять же идет опасность для медицинских учреждений. Мы об этом говорили, и, к сожалению, Харьков, поликлиника, по-моему, там пострадала. То есть вот это остается. Все, что связано с водой, около воды, очень большую опасность несет. То есть, к сожалению, видите, здесь не просто э дроны, Здесь еще баллистика на ближайшее время будет лететь. Баллистика четко надо понимать это. Ну, то есть все цели, которые мы говорили раньше, те цели: вода, вот желание что-то около воды, с водой, производства, какие-то, ну там, где что-то изготавливают. Тобто, они по полной. Но здесь из хорошого все таки будуть работать ПВО. Дай Бог, щоб вони справлялися з усім. Чи зараз ми можемо подивитися, наскільки суттєвому можуть бути наслідки, і що найбільш ворогідніше вдасться втілити ворогу запланованого? Це може стосуватися і наступів, і обстрілів взагалі будь яких Що касається наступлень, давайте спромоту почнемо. Что касается продвижения на фронте российских войск. Ну, смотрите, у них были действительно планы быстро. Быстро продвинуться. Ну, перед ними давно стояли такие планы. Быстро что-то оккупировать. Да? Быстрое продвижение, но мы видели, что по Паш Пентакли это маленькая карта. И они, собственно, так и двигались. Видите, сейчас это встает у них вообще по иллюзии. То есть все равно быстро они так продвинуться не могут. Наивысшая опасность идет Зеленскому и кому-то там вот из видных погоны, кто принимает решения, увеличивается опасность дети. Опять же, фигурируют детские карты. Это могут быть какие-то, в том числе, школьные учреждения, учебные учреждения. Ну, они ж, видимо, готовятся к началу учебного года, чтобы как можно, к сожалению, больше поразить. Ну, в принципе, смотрите, должны сбивать. Должны сбивать. И вот здесь вот опять же эта карта говорит о том, что им нужны жертвы. Им нужны жертвы не только, заметьте, в Украине. Им жертвы нужны по миру. Это какой-то ритуал. Вот где-то в это время, я не знаю, как, какие там благоприятные месяцы, в августе месяце, для проведения ритуала именно с жертвоприношениями. Это они могут сделать у себя путем подставить украинские вооруженные силы. Ну, будь где, да путем то, что они вот планировали с проведением Олимпиады во Франции, там постоянно французы пишут, то там им кабели обрезали. То есть они постоянно что-то выявляют, но при этом они умудряются еще предотвращать это. То есть вот здесь опасность идет в целом по миру, потому что смотрите, здесь идет речь, это не только, что это проводят кремлевские, это проводят э, вот эта глобальная система в которую они входят, ну, скажем так, ее каждый называет по-своему. И это совместный какой-то ритуал для того, чтобы их планы могли, глобальные планы могли дальше осуществляться, что ли, вот в таком плане.